Привет, друзья! Вот сегодня, пока мне выдалось небольшое время свободное на работе, не хотел бы вас спросить, у кого есть свои солярисы второго поколения. Вот с появлением морозов у меня появился скрип в заднем стекле. Не могу разобраться, в чем проблема. Может, кто знает, тот подскажет, отпишется, там еще, может, что будет делать. Вот. Пролазил всю машину, весь лед выковырил. Может, куда попадает, может, под какую-нибудь полочку там залетает, может, еще что-то. Вот. Я бы на камеру снял бы этот, как вот машина скрипит, но у меня телефон звук очень плохо снимает, поэтому постараюсь как-нибудь сделать на другом устройстве на камере, чтобы передать этот звук. А так, ребят, была помощь, действительно, если кто сталкивался с этой проблемой, подскажите уж, пожалуйста, потому что, ну, сами понимаете, скрип такой очень неприятный, такое ощущение, сейчас крысу стекло заднее отвалится. Вот. Но только именно с появлением морозов. И небольших морозов. У нас на данный момент сейчас максимум минус 5 градусов. И уже невыносимый скрип. Вот. Так что, ребята, кто может, тот подскажите, если есть у кого возможность. Спасибо заранее.